Это... О, это уже близко, да? Ну, это вот уже 300 метров где-то, да, вот, за, за зданиями. <реклама> <реклама> ну, честно признаюсь, мне сложно сказать о тактической целесообразности этих действий со стороны противника, ну, потому что, мы ну, это я люблю называть, ну, профилактический обстрел. С 23.00 до пол первой ночи стреляли, 17 прилетов было 82 миллиметра. Потом ночью стрелял танк. С утра нас разбудили уже там тоже минометы. То есть это уже, если честно, как повседневность и обыденность для нас. Даже, честно признать, тишина даже бывает опаснее воспринимается у солдата, чем обстрел. Приходится отвечать, конечно, со стрелкового, с СПГ. Если танк увидели как ориентир, то единственная возможность его с позиции ну, подбить, Так это с СПГ. Ну и стрелковое, конечно же, приходится отвечать. Строение боевое присутствует усталость, потому что мы здесь уже на боевых позициях выполняем достаточно долго боевые задачи. Ну, Оборона этого участка ну, уже с 2016, с конца 2016 года. То есть есть определенное накопление усталости, которое дает о себе знать. Недавно был день Красногоровки, да, день Красногоровки. Ну, было приятно, потому что пришли достаточно осознанные граждане, которые поддержали нас, понимают наши задачи. И все-таки без поддержки местного населения очень сложно любому солдату воевать, потому что ему нужно ощущение опоры и тыла, крепкого тыла, чтобы ощущать, что местные всегда могут поддержать.